Здравствуйте. По многочисленным просьбам, я все-таки решил записать видеоурок по Bandpass. Новые пользователи задают много вопросов. Сейчас я хочу рассмотреть один из самых распространенных. Как сделать плавное нарастание или затухание звука. Ну и заодно мы напрямую коснемся темы автоматизация и эффекты. Поехали. Создаем лупы. Я не стану подробно останавливаться на всех нюансах создания, в интернете достаточно информации об этом. Рассмотрим конкретный вопрос плавное нарастание-затухание звука. Копируем луп, в котором хотим сделать плавное нарастание звука. Добавляем дорожку средств автоматизации. Первую точку выставляем на 0. Последнюю на 80. 80 – это значение ползунка громкости по умолчанию. Удерживаем ползунок. Открывается окошко Track Volume. Прикрепляем нашу дорожку автоматизации. Слушаем, что получилось. Включаем соло. Все работает. Ползунок громкости двигается по линии дорожки автоматизации. Второй способ. Открываем эффекты. Находим эффект Simple Amp. Включаем. Ничего не происходит. Потому что это просто громкость и баланс. Прикрепляем нашу дорожку автоматизации. Здесь выставляем на 50. 50 это значение по умолчанию, то есть средина. Включаем. Все работает. А что если первую точку сделать тоже 50? Ничего не будет, ползунок будет стоять посередине. Здесь можно добавлять любое доступное количество точек и рисовать любую, даже самую причудливую кривую. Вот сейчас со средины лупа громкость будет затухать. Смотрим. К дорожке автоматизации можно прикреплять любой ползунок любого эффекта. Вот так это работает. Как сделать, чтобы это работало на все лупы? Создаем новый луп. Выбираем инструмент звуковые эффекты FX. По умолчанию стоят все лупы. Здесь можно выбрать, на какие лупы будет воздействовать наш эффект. Нас сейчас интересуют все лупы. Для наглядности в этом окне активируем какие-нибудь лупы. Выбираем какой-нибудь эффект. Работает. Все, что мы здесь будем делать, будет воздействовать на все наши лупы. Теперь проделываем все то же самое.
Добавляем дорожку автоматизации. Выставляем 0. Выставляем 50. Заходим в окно «Эффекты». Выбираем эффект Simple Amp, удерживаем ползунок громкости, нажимаем «Прикрепить». Здесь можно немного подкорректировать, чтобы линия была немного вогнутая. Вот так это выглядит в этом окне. Третий способ, который мне нравится больше всего. Сейчас мы попробуем сделать так, чтобы звук не просто становился тише, а как бы отдалялся. Что происходит в реальности, когда объект отдаляется? Чем дальше источник звука, тем менее слышны высокие частоты. Возьмем для примера самолет. Когда мы находимся вблизи самолета, мы слышим практически все частоты, от самого низкого звука до свиста. А когда самолет далеко в небе, слышно только самые низкие частоты. То же самое со всем остальным, например, музыка. Вдалеке мы не слышим высокие частоты, мы слышим только бас и бочку. Заходим в эффекты. Отключаем здесь. Переходим к эквалайзеру. Слева находится низ, а справа высокие частоты. Если мы понижаем громкость высоких частот, звук как бы отдаляется. Как же сделать так, чтобы это было автоматически? Нам нужно на каждую полосу эквалайзера прикрепить отдельную дорожку автоматизации. Добавляем 8 дорожек. Начальную точку каждой дорожки выставляем на 50, то есть на середину. Заходим в эквалайзер и к каждому ползунку прикрепляем свою автоматизацию. Первая к первой. Вторая ко второй. И так далее. Готово. Что-то подобное можно сделать и другими способами, например, с помощью фильтра. Но мы рассматриваем этот вариант. Выставляем конечные точки. Низкие частоты должны понижаться совсем немного. Выставляем, например, 40. А каждая следующая пускай будет на 5 делений ниже. То есть 35, 30, 25, 20. Это, конечно, все условно. Просто для примера. В каждом конкретном случае нужно подбирать на слух. И последнее. Заходим, смотрим, что получилось. Нужно сделать подлиннее, чтобы было более плавно. Смотрим и слушаем. Вот и все.